Утенок Тим, веселый непоседа. Про все, что было с ним, хочу я вам поведать. Наш Тим хвостун и озорник, с ним вечно смех и горе. И даже в сказку он проник сквозь дырочку в заборе. У Тима три сестры и три брата, но все они обыкновенные утята, а Тим особенный. Кря. Можно подумать, что он самый главный во дворе. Кря. Но нет, это ты уж слишком. По-настоящему самое главное тут, конечно, мама утка. Вот мы ее сейчас спросим. Мама утка, скажите, пожалуйста, что вы думаете о своем сыне, знаменитом утенке Тиме? Я так всегда волнуюсь. Так волнуюсь, когда Тим надолго убегает. А я тревожусь, где Тим, не случилось ли чего-нибудь. А, непослушный он. Кря, не случилось. Ну, что со мной может случиться? Мало ли что. Козел Буй сказал... Он сказал, что Тим когда-нибудь попадет на сковородку. Ой, что вы! Да, так и сказал. Успокойтесь, мама, успокойтесь, пожалуйста. Ну как же он так всегда бегает от Тима? Я надеюсь, ничего плохого с вашим сыном не случится. Это мы еще посмотрим, кто куда попадет. Ну а теперь ути-ути, хвосты вверх. Так, головы прямо, плывите за мной. Ути-ути, все за мной, мы плывем к себе домой. Хвостик вверх, головку прямо. Повторяйте все за мной. Так, и вот так. Всем понятно? Кря-кря-кря-кря! Плыть быстрее надо нам, не глазеть по сторонам. Лапкой вот загребайте, вслед за мамой повторяйте. Так, и вот так, всем понятно. Кря-кря-кря-кря! Вот и берег, вот и луг, травка вкусная вокруг. Не толкайтесь, выходите, воду с крылышек стряхните. Так, и вот так, всем понятно. Кря-кря-кря-кря! На следующее утро Тим сидел на берегу пруда и грелся на солнышке. По дороге идет человек. Он какой-то мешок несет. Пойду тихонько за ним. Что-то собирается делать. Размахивается. Бросил в речку. Ушел. Скорей в воду. Ой, вот я около мешка. Вот он. Сейчас развяжу мешок. Подожди, еще минуточку. Ой, развязал. Да это котенок. Скорей к берегу плывем, скорей. Ой, еще немножко. Ну, выходи. Спасибо тебе. Кто ты? Я знаменитый утенок Тим. А я Черныш. Хозяин говорит, что я обжор, что на меня не напасешься молока. Вот он и бросил меня в
со мной. Ты будешь жить у нас на двоих. У нас много еды. Согласен? Согласен, конечно. Дай мне лапу, верный Дим, добрый Дим, храбрый Дим. Если ты со мною рядом, всех врагов мы победим. Мяу-мяу! Кря-кря-кря! Мы с тобой теперь друзья! Дай мне лапу, друг Черныш, громче пой, друг Черныш. Если сам ты будешь весел, всех вокруг развеселишь. Мяу-мяу! Кря-кря-кря! Мы с тобой теперь друзья! Наша жизнь чудес полна, и зовет путь она. На двоих у нас шесть лапок, ну а песенка одна. Кря-кря-кря, мы с тобой теперь друзья. С моря входят корабли. Эта территория зовется акватория. Зовется акватория, ребята. Шумев моторами, выпустив дымок, через акваторию катерок. Через акваторию, через акваторию, через акваторию мчится катерок. Через акваторию, через акваторию, через акваторию мчится катерок. Мимо почек и дошел, с каблучка да на мысок. Ходит важный старичок, аккуратный морячок. Сухопутный морячок курит трубку в кулачок. Нас о гречкой пыхтит, за погрузочкой следит. Корабли в открытом море.
море, как птицы на воле, в неизвестные просторы уносят смелые волны. И плывут они куда-то вслед за солнечным закатом. И веселые дельфины провожают корабли. А дельфины добрые, а дельфины мокрые, на тебя глядят умными глазами. А дельфины скромные, а дельфины черные просят, чтобы им сказку рассказали. Грузчики кричат «Пирай!», грузчики кричат «Майна!». Вира, вира, поднимайте, майна, майна, опускайте, майна вниз, вира, вверх, топ, грохот, шутки, смех. На борту грузовики возят ящики, тюки, возят уголь, лес, овес, даже старый паровоз. Хоть где-то много дел, въехал в порт и загудел. Я приехал по труду, но трудою на борту. День и ночь грохочет порт, день и ночь грохочет порт, день и ночь грохочет порт. Мы стоим, разинув рот, мы стоим, разинув рот, мы стоим, разинув рот. Кто в порту ни разу не был, кто в порту ни разу не был, не видал судов морских. Высотой почти до неба, высотой почти до неба, и каната смолены. Для того история про порт и акваторию будет, безусловно, интересна. Для того история про порт и акваторию будет, безусловно, интересна.